Сейчас хочу ответить на вопрос, который чаще всего звучит у меня в директе. А что же продавать? Давайте поговорим про топ-5 трендов в товарном бизнесе на 2025 год. Если вы думаете, что из года в год меняются тренды, то вы очень сильно ошибаетесь. В целом тренды за последние, наверное, 4 года абсолютно не меняются и остаются в одних и тех же нишах. Что это за ниши? Давайте разбираться. Первая ниша – это одежда одежда просто какими-то сумасшедшими вообще темпами сейчас развивается. Очень много поставщиков, производителей, которые отшивают прямо здесь, в Украине. У нас очень классные позиции. Это и одежда для мужчин, для женщин, для детей, для животных. Очень много всего. Это и платья, и худи, и спортивные костюмы, и фитнес-тематика. Короче, просто на любой вкус, на любой сезон очень много классных производителей. Действительно, с, кл с классными условиями сотрудничества, с классным качеством и очень, что самое главное, классной ценой. На нише одежда, классно еще тем, что это всегда дропшиппинг, то есть вы вообще не вкладываете деньги в товар в закупку, и там всегда наценка на товаре 400 плюс гривен, то есть это прям стопроцентное попадание там по всем критериям для новичка, поэтому это топ одна ниша, наверное, которую я бы рекомендовал заходить. Вторая ниша, которая также будет трендом, это товары для дома. Все больше людей вообще как-то у нас так происходит в социальном мире, да, из-за соцсетей, из-за того, что там у нас в стране происходит, да, все чаще сидят дома, поэтому они всегда вокруг себя облагораживают вот этот свой комфорт, поэтому очень много всяких безделушек покупают всяких плюшек, чтобы им дома было чем заняться, покайфовать, чтобы им было там комфортно и так дальше. То есть абсолютно любые непосредственно товары: э, сушилки, органайзеры для обуви, органайзеры для э, белья, подставки, там э, все, что связано с э, ванной комнатой, да, сушилки, там э, подставки, полочки э, непосредственно для над унитазами, над стиральными машинками. Организация своего пространства. Все, что касается кухни, да, всякие слайсеры. Ножи, э, наборы посуды, да и тому подобное очень огромная ниша там блендеры и так дальше. Очень тоже люблю. Достаточно много мы продаем из этой ниши разных товаров, поэтому тоже ее рекомендую. Она тоже никуда не денется. Следующая ниша это ниша бьюти-сферы. Она давала слабину, скажем так, когда началась полномасштабная война. Действительно, она где-то, наверное, полгода восстанавливалась. Никто там практически не покупал. То есть, ну, прям ощутимая была просадка в этой сфере, потому что ну, никто там первостепенно. Да, не тревожился про там, догляд своих волос, там кожи и тому подобное. У всех были другие вопросы. Но она, опять же, восстановилась где-то через полгода до прежних объемов и сейчас очень сильно растет, потому что, ну, бьюти-сфера, да, всех мы хотим быть красивыми, все мы хотим за собой ухаживать, поэтому очень много товаров из этой ниши, всякие карандаши, все, что касается масок там, от прыщей, масок для омолаживания и тому подобное, да, очень-очень много. Все, что вот, это больше женская, наверное, тема, но э, товары для женщин продаются в инстаграме. Инстаграме и в Фейсбуке очень-очень хорошо, потому что, ну, по факту, вообще, по статистике даже Инстаграма, 70% аудитории составляет именно женщины. Глупо обходить эту э, нишу, эту территорию стороной, скажем так. Следующая ниша, которая всегда была в тренде, всегда, э, это товары для детей. Все, что связано с подарками, с игрушками, с одеждой для детей, это ниша, которая постоянно обновляется, потому что дети очень быстро растут. Сегодня, я знаю, просто по своему малому, да, одежда просто покупается в невероятных каких-то масштабах, особенно на начальном этапе, когда он каждую неделю прибавляет там по одному сантиметру роста в килограммчиках и так дальше. Меняются, опять же, интересы, да, то, что игрушки, которые были на годик, они уже не интересны в два годика, да, то есть это постоянно обновляемая аудитория, которая будет у вас постоянно, регулярно заказывать. Вот, это тоже круто, плюс там классная, достаточно большой выбор, Хорошая наценка, да, и действительно, ну, мы, как родители, никогда не экономим на своих детях, когда у нас есть такая возможность что-то купить. Конечно же, мы покупаем такая, знаете, более эмоциональная ниша, когда ты увидел рекламу, где там ребенок играется классно, получает эмоции. И ты вроде бы 5 секунд даже не думал покупать эту игрушку, да, но увидел вот, э, спроецировал на своего и заказал. Следующая ниша это товары для здоровья огромнейшая индустрия. Если мы ну, вообще мировые даже посмотрим, продажи, то везде в топе да, в мировых продаж находится индустрия здоровья. Это всякие БАДы, это все, что касательно зрения, это все, что касательно там, здоровья волос, это все, что касательно осанки, это все, что касательно там, сна, да, ортопедические подушки, головные боли, боли в спине. Все для суставов, для измерения пульса и тому подобное. Да. Вспомните даже, когда у нас был ковид, да, уже, блин, сколько уже, 4 года прошло. Но это что же по факту индустрия не ниша здоровья, да, вот эти маски, все. Э, мы тогда покупали просто в невероятных э, количествах, прикиньте, сколько там э, денег просто было заработано э, в нише здравоохранения вообще, и тому подобное. Обязательно сюда смотрите, люди тоже заботятся о своем здоровье. Вот, и таких товаров тоже в этой нише достаточно много, с хорошей маржой. Э, единственный момент, единственный нюанс, который тут э, стоит учесть, вот эти все бады, добавки, типа, выпей, и у тебя от одной от таблетки начнет расти волосы, у тебя пропадет седина. Короче, таблетка, от которой все беды пройдут, только один раз ее выпить. Есть всякие коврики, на которых ты встаешь, у тебя там кровообращение меняется, и у тебя там все, организм сам по себе омолаживается, и он стоит там 200 гривен. Такое тоже есть, его тоже покупают, но действительно это там херовое качество, да, вот, всех вот этих, знаете, там преувеличенных свойств, да, конечно же, тоже надо как-то хотя бы чуть-чуть отдавать отчетность, что такого банально просто быть не может, то есть нету какой-то золотой формулы. Ее бы уже давно использовали э, все там голливудские звезды и тому подобное. На эти товары тоже есть огромнейший спрос, особенно у тех людей, которые не могут себе позволить какие-то дорогие бады, какие-то дорогие витамины и тому подобное. Конечно же, они покупают супер что-то дешевое с надеждой на то, что, блин, они сейчас выпьют, и у них там светлый ум начнется, они будут, как знаете, как в фильме «Область тьмы» думать, зарабатывать, все, и у них там все в жизни пронесется. Нет, конечно, такого же нету. Поэтому, когда вы выбираете товары с этой ниши, надо Э, ну, чуть-чуть анализировать, типа ок, не ок, э, в плане э, их свойств, не настолько ли они преувеличены. Вот. И последняя ниша, которой хочу с вами поделиться, тоже достаточно хорошие объемы мы на нее выделяем, это ниша автотематики. Во-первых, э, первая плюшка это то, что все, у кого есть автомобили, это те люди, у которых есть деньги, хотя бы какие-то, да, понятно, что у каждого разные машины, но купить какую-то в машину себе там безделушку за 500-1000 за гривен сможет каждый, да, плюс все мы знаем, как мужчины там. Э... Доглядают, да, за, за своими машинами, как они про них пиклуются и так далее. Если выпадет на год купить какой-то ароматизатор, диффузор, диффузор, переходник, органайзер в машину, там какие-то чехлы и так дальше, конечно же, он их купит. И плюс в этой нише достаточно хорошо делаются до продажи. То есть, есть основной какой-то товар и очень мелких позиций, дешевых, да, которые тоже хорошо продаются и увеличивается средний чек. Плюс очень много сезонных товаров. Мы сейчас продаем, вот мы зимой записываем, да. you Есть чехлы на лобовое стекло, чтобы вы, когда оставляете машину, да, чтобы вы кладете защитное такое чехол на лобовое стекло, чтобы если будет дождь, либо будет непосредственно снег, да, чтобы вы потом не стояли, не чищали полчаса, не отогревали, а просто сняли чехол, вот это и это все, и у вас лобовое стекло уже полностью чистенькое, сухенькое, вот и красивое, его не надо там полчаса держать. Есть тенты на автомобиль, да, когда вы тоже, опять же, ставите, либо на улице, либо где-то на парковке, вот, обтягиваете чехлом, тентом, вот чтобы э, тоже его никак не повредить, чтобы не было там никаких следов, э, не было пыли, не было дождя, не было града, не было снега э, и тому подобное, да, чтобы машина ваша оставалась всегда чистая и ухоженная. Летом очень классно продаются всякие солнцезащитные шторки, э, даже есть такие товары, придумали как зонтики, да, в машину на лобовое стекло зонтик ставится, да, чтобы не пропускало солнце и непосредственно машина не нагревалась. Всякие компрессоры, всякие там светильнички, подсветки, все это очень хорошо продается и стоит небольших денег. Вот такие вот 5 трендовых ниш на 2025 год, которые, скорее всего, будут так же хорошо продаваться, как и предыдущие 5 лет. Никаких предпосылок на то, чтобы что-то поменяется, нету, я не вижу. Единственный момент, что всегда нужно держать руку на пульсе. Для чего? Для того, чтобы, если будут какие-то проходить события, да, чтобы мы могли под них тоже подстраиваться. Что это могут быть за события, ну, например, которые я уже Э, вспомнил да это ковид маски были и до этого да и до до этой пандемии но во время этой пандемии они там новый бум новый тренд приобрели потом началась полномасштабная война да тоже поменялась смена товаров была да которые начали продаваться намного лучше чем ранее это все что связано там с тактической одеждой да это же не новое что-то произвели просто начался повышенный спрос это все что связано там с пауэрбанками, светильниками э, усилителями связи спальники да когда мы все спускались там в метро, э, когда мы спускались там в Погребы где-то так, чтобы переждать э, тревоги и так дальше, надо было как-то согреваться. Это все, что связано с термосами, да и так дальше. То есть это все начало, ну, знаете, на, такой новый виток спроса пошел на него. То есть куда вот какое-то событие произошло, потом начало отключение света, да, началось у нас непосредственно пошел бум на генераторы, на э, станции, да, на зарядные, опять же на пауэрбанки, опять же на всякие светильники, которые заряжаются от батареек, он ну, работает батареек, либо от аккумулятора, да, не от сети и тому подобное. Это же все ранее было уже придумано, просто оно там не так хорошо продавалось, как сейчас. Что такое -то, то событие происходит, и оно влечет за собой спрос на определенную категорию товаров. То есть за этим надо, конечно же, следить, чтобы это тоже подхватывать и тоже непосредственно очень хорошо на этом зарабатывать. Как один из моих студентов, у нас есть кейс, где-то мы здесь выставим. Он прошел у нас обучение, у него был уже интернет-магазин, вот, но он продавал совершенно другие товары по совершенно другим методикам и так дальше он что-то там зарабатывал но после того как мы научили искать вот эти тренды искать популярные позиции то что сейчас самое популярное да э, это было в двадцать третьем году когда у нас первые блокауты были он свой ассортимент добавил э, кабеля живыня для роутеров да когда начали отключать свет э, чтобы работал интернет э, начали подсоединять покупать пауэрбанки, подсоединять их к роутерам да и вот этот элемент соединения вот эти вот переходники да они очень хорошо продавались он только на них заработал 119 вроде бы тысяч гривен чистой прибыли за месяц то есть 3000 баксов он только продавая вот эти вот переходники он что он продал 3000 штук прикиньте 3000 штук за месяц потому что был массовый спрос и он просто подстроился под него все он дал предложение в рынок то что я уже вам неоднократно озвучивал да в других видео что нужно продавать тренды это самая классная ниша потому что она динамичная то есть вы не являетесь приверженцами какой-то какого-то одного товара вы не строите весь свой магазин бренд торговую марку вокруг одной ниши либо вокруг одного товара сегодня вы продаете одно завтра что-то поменялось вы завтра уже очень быстро за один день можно вот так вот запустить новый интернет-магазин даже если у вас там вы новичок есть все контакты как можно создать сайты очень быстро как можно запустить рекламу очень быстро это все делается за один день поэтому да вот такие вот мои советы по трендам в 2025 году